Я копаю пару жирных апок. Я хватаю ртом снежинки, папа. Мусора кого-то ищут, и сирены кричат, что кто-то ляжет на пол. Быстрый, как Формула-1, все по домам, и я один. Скотч льется и пахнет никотин, точь-точь, прямо как, когда папа уходил прочь из дома. Именно к ним, к сукам, будто плевать, что у него есть сын. Дочь, тебе не родная, ты... Вот такие вот дела, короче. В смысле, стоппинг, нахуй. Стартинг, блядь.